это я. Ну, кто же еще? И мы снимаем, ну, опять этих кошек в лесу. Так жду не дождусь прохождения полностью этой игры. Жду, когда мы все закончим. Так, ой, я буду снимать. Так, ну, нам достаточно. Нужно подумать, чтобы говорить. Это специально, чтобы вы слышали. Все. Происходящее. Микрофон просто не очень. Когда вы проходите врага, он мяукает. Вот. Мне кажется, он когда мяукает, когда врага пошли. Он, похоже, где-то здесь волк. Надо победить. Подождите. Так. Идите дальше. Ну ничего. Давайте искать наших врагов. А, волков мы походу нет. Нет. Тут на нас может напасть. Это нам надо знать. Это же еще такие непонятные. Давайте их атакуем. Нужна помощь.